Сегодня отправились в знакомый фоллс. Вот выехали из нашего города Гиг-Харбор и едем через Такому вглубь континента. Это где-то 40 миль от нас. Вот добрались. Надо перейти по такому мостику подвесному над трассой. Это вход в парк и проход к водопаду. А вот он, водопад. Погода чудесная, водопад красивый, он довольно глубокий. Надо ходить в масках. Красоты изумрудные. И рядом маленький водопадик. И парк. Отправились погулять в парк рядом с водопадами. Вот такая любопытная белочка. Она не хотела уходить, хотела позировать. Цветы необыкновенные. Это маленький городочек, где находятся эти водопады. Красивые горы видны. А теперь поехали домой. Это мост Такому Нэро, который идет от материка к нам в Гиг-Харбор. И мы будем сейчас переезжать через залив. Это Пиджин Саунд залив. Ну и наша красавица.